Слышь, сука, держите! Angkatan bersenjata Rusia merilis rekaman momen drone peledaknya menghantam senjata Ukraina yang disamarkan. Sayangnya, menurut Rusia, tentara Ukraina kurang rapi dalam menyamarkan senjatanya. Rekamannya beredar di Telegram pada Kamis 23 Mei 2024. Dalam keterangan unggahan disebutkan, inilah hukuman dari Rusia terhadap pasukan artileri Angkatan bersenjata Ukraina karena kamuflase senjata yang tidak efektif. Pengintaian artileri dari Brigade Artileri ke-238 Angkatan bersenjata Rusia menemukan howitzer D-20 Ukraina yang gagal disamarkan dengan benar oleh militan Angkatan bersenjata Ukraina. Senjata Ukraina dihantam oleh UAV Lancet. Selain melumpuhkan howitzer, serangan Rusia ini juga melumpuhkan awaknya. Drone FPV Angkatan Bersenjata Rusia terus bekerja setiap harinya, menyerang lubang persepuian musuh dan menghancurkan peralatan militer Ukraina yang teridentifikasi. Baru-baru ini ramai beredar di media sosial Telegram pada Jumat 20 Mei 2024. Sebuah video yang memperlihatkan detik-detik diserangnya kendaraan lapis baja Humvee Ukraina saat beroperasi di wilayah Kharkov. Drone FPV Rusia dengan kecepatan maksimal menabrak kendaraan militer Ukraina yang juga sedang melaju kencang. Tak ada ampun bagi militer Ukraina. Serangan akurat drone Rusia melumpuhkan kendaraan target sekaligus menggagalkan rencana musuh, seperti yang terlihat dalam rekaman. Hingga video ini beredar, beragam komentar dituliskan warganet. Sistem penyembur api berat Rusia TOS-1A Solensepyok membakar habis posisi Angkatan Bersenjata Ukraina di Chasiv Yar. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Jumat 20 Mei 2024. TOS-1A Solensepyok mendukung aksi unit penyerangan melancarkan serangan besar-besaran terhadap benteng militer Ukraina, seperti yang terlihat dalam rekaman. Terhitung ada 4 kali ledakan dahsyat beruntun terjadi di wilayah yang ditargetkan. Militer Rusia meyakini tak ada yang tersisa di sana. Personel militer Ukraina diklaim tewas mengenaskan. Hingga video ini beredar, beragam komentar dituliskan warganet. Sudah tak terhitung berapa kali pasukan Rusia lancarkan serangan udara menggunakan drone FPV kepada serdadu Zelensky. Baru-baru ini kembali sebuah video menunjukkan amunisi berkeliaran Rusia menyasar sebuah perahu yang ditumpangi prajurit Ukraina. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Jumat 24 Mei 2024. Sekilas terlihat perahu yang sedang dikemudikan tentara Ukraina sedang melaju kencang di atas sungai. Kemudian nampak dari arah belakang perahu sudah ada UAV Rusia yang datang dengan kecepatan penuh menerjang perahu tersebut. Seketika ledakan hebat tak terhindarkan yang mengakibatkan perahu tentara Kiev tersebut hancur lebur. Tidak diketahui berapa korban jiwa dari pihak pasukan Ukraina akibat serangan ini, sebab belum ada pernyataan resmi yang dikeluarkan dari pihak militer Ukraina. Sejak beredarnya video ini, beragam komentar diberikan warganet.
Sebuah rekaman yang menunjukkan tentara Ukraina berupaya untuk bisa menghindari serangan dari pasukan Rusia viral. Rekamannya ramai beredar di aplikasi perpesanan Telegram pada Jumat 20 Mei 2024. Pada video tersebut, nampak tentara Ukraina berlari pontang-panting sambil menenteng senjata. Terlihat serdadu Ukraina ini berlari ke arah lubang galian untuk berlindung. Terdengar suara ledakan yang tak jauh dari posisi mereka berada. Diketahui suara ledakan tersebut berasal dari serangan-serangan yang dilancarkan angkatan bersenjata Rusia. Sementara itu dalam narasi unggahan dijelaskan, memang militer Rusia sedang gencar-gencarnya melancarkan serangan di zona distrik militer utara. Охлысь, сука, держите! С 11 по 17 мая вооруженными силами Российской Федерации нанесено 28 групповых ударов высокоточным оружием и беспилотными летательными аппаратами, в результате которых поражены командные пункты, объекты военной аэродромной инфраструктуры, средства противовоздушной обороны, арсеналы, базы горючего вооруженных сил Украины, а также цеха по производству и места хранения безэкипажных катеров и ударных беспилотных летательных аппаратов. Также поражались пункты временной дислокации подразделений националистических формирований и иностранных наемников. В течение недели подразделения группировки ВОС «Север» в результате активных действий освободили 12 населенных пунктов в Харьковской области. Борисовка, Бугроватка, Гатище, Глубокая, Красная, Лукьянцы, Мараховец, Огурцово, Олейниково, Плетневка, Пыльная, Стрелячья и продолжают продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение живой силе и технике 5 бригад Вооруженных сил Украины, 4 бригад теробороны и 15-го пограничного отряда Украины в районах населенных пунктов Веселая, Волчанск, Деркачи, Нескучная, Красная и Липцы Харьковской области. Отражена 21 контратака штурмовых групп Вооруженных сил Украины в районах населенных пунктов Глубокая, Тихая и Старица Харьковской области. За неделю на данном направлении потери противника составили до 1175 военнослужащих, 10 танков, 14 боевых бронированных машин, 45 автомобилей, 13 боевых машин реактивных систем залпового огня, в том числе 6 боевых машин РСЗО «Вампир» чешского производства, 26 орудий полевой артиллерии, а также 5 боевых машин зенитно-ракетных комплексов «Бук» и «Стрела-10». Подразделения западной группировки войск продолжали занимать более выгодные рубежи и нанесли поражение формированием 18 бригад противника в районах населенных пунктов Артемовка, Макеевка Луганской Народной Республики, Кисловка, Синьковка Харьковской области, Ямполовка, Красный Лиман и Торская Донецкой Народной Республики. Отразили 37 контратак штурмовых групп 8 бригад Вооруженных сил Украины, а также 2 бригад Нацгвардии в районах населенных пунктов Червоная Деброва, Новоегоровка, Стельмаховка, Невская Луганской Народной Республики, Берестовое, Кисловка и Ольшаны Харьковской области. Потери противника за неделю на данном направлении составили до 960 военнослужащих, 2 танка, 9 боевых бронированных машин, 24 автомобиля, 4 боевые машины реактивных систем залпового огня «Град» и «Верба», 25 орудий полевой артиллерии, из которых 5 производства США. Кроме того, уничтожены 2 полевых склада боеприпасов. Подразделения южной группировки войск в ходе ведения активных боевых действий продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение живой силе и технике 6 штурмовых, 10 механизированных бригад и 7 бригад теробороны в районах населенных пунктов Андреевка, Антоновка, Георгиевка, Григоровка, Клещеевка, Курдюмовка, Поросковеевка и Новомихайловка Донецкой Народной Республики. Отразили 9 контратак штурмовых подразделений Вооруженных сил Украины в районах населенных пунктов Белогоровка Луганской Народной Республики, Раздоловка, Красная, Спорная и Часов Яр Донецкой Народной Республики. Противник за неделю на данном направлении потерял до 3725 военнослужащих, 8 танков, в том числе 5 «Леопард-2А1» производства ФРГ, 13 боевых бронированных машин, 55 автомобилей, боевую машину реактивной системы залпового огня «Град», 47 орудий полевой артиллерии, из которых
22 иностранного производства. Также уничтожены 3 станции радиоэлектронной борьбы «Нота» и «Буковель-АД», 2 станции контрбатарейной борьбы производства США и 16 полевых складов боеприпасов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате успешных действий освободили населенный пункт Керамик Донецкой Народной Республики, улучшили положение по переднему краю и нанесли поражение формированием 14 бригад Вооруженных сил Украины и Нацгвардии в районах населенных пунктов Новоалександровка, Евгеновка, Карловка и Розовка Донецкой Народной Республики. Отразили 59 контратак штурмовых групп противника в районах населенных пунктов Архангельская, Семеновка, Очеретино, Соловьево, Новгородская, Уманская, Нетайлово и Бердычи Донецкой Народной Республики. За неделю на данном направлении Вооруженные силы Украины потеряли до 2475 военнослужащих, 4 танка, в том числе 1 «Абрамс» производства США, 20 боевых бронированных машин, 27 автомобилей, боевую машину и реактивную систему залпового огня производства Хорватии. Кроме того, в ходе контрбатарейной борьбы поражены 23 орудия полевой артиллерии, из которых 5 самоходных артиллерийских установок «Паладин» и 3 гаубицы М777 производства США. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили тактическое положение, а также нанесли поражение формированием 3 бригад Вооруженных сил Украины и 3 бригад теробороны в районах населенных пунктов Угледар, Великая Новоселка, Водяное, Владимировка Донецкой Народной Республики, Червоная и Дорожнянка Запорожской области. Отразили 2 контратаки штурмовых групп 123-й бригады теробороны и 21-й бригады Нацгвардии Украины в районах населенных пунктов Старомайорская и Урожайная Донецкой Народной Республики. За неделю на данном направлении потери противника составили до 965 военнослужащих, танк, 9 боевых бронированных машин, 28 автомобилей, боевая машина реактивной системы залпового огня «Град» и 2 боевые машины зенитно-ракетного комплекса «Стрела-10». В ходе контрбатарейной борьбы поражены 20 орудий полевой артиллерии, из которых 4 польские самоходные артиллерийские установки «Краб» и 4 гаубицы М777 производства США. Подразделениями группировки войск «Днепр» в результате активных действий освобожден населенный пункт Работино Запорожской области, а также нанесено поражение живой силе и технике механизированной и горно-штурмовой бригад Вооруженных сил Украины, 35-й бригады морской пехоты, 3 бригад теробороны, а также 3 бригад Нацгвардии в районах населенных пунктов Орехов, Вербовое, Нестерянка, Малая Токмачка Запорожской области, Никополь, Капуловка Днепропетровской области, Золотая Балка и Ивановка Херсонской области. За неделю противник потерял на данном направлении до 265 военнослужащих, 2 боевые бронированные машины, 15 автомобилей, боевую машину реактивной системы залпового огня «Вампир» чешского производства, 35 орудий полевой артиллерии, в том числе 14 гаубиц М777 производства США, а также самоходную огневую установку зенитно-ракетного комплекса «Бук». Ракетными войсками, артиллерией и беспилотными летательными аппаратами группировок войск за неделю уничтожены 4 вертолета Ми-24 на вертолетной площадке, а также 40 безэкипажных катеров на складе хранения. Кроме того, поражены дивизион зенитных ракетных комплексов «Патриот» производства США на боевой позиции, склады боеприпасов горючего и авиационная техника на стоянках 5 военных аэродромов. Авиацией и средствами противовоздушной обороны за неделю сбито 6 самолетов МиГ-29 и 1 Су-27 воздушных сил Украины, 31 оперативно-тактическая ракета «Атакамс» производства США и «Ву», 31 управляемая авиабомба «Хаммер» производства Франции, 15 противорадиационных ракет «Харм» производства США, 199 реактивных снарядов «Хаймерс», «Вампир», «Град» и «Альха», а также 329 беспилотных летательных аппаратов. Только за последние сутки на территории Крыма и Черноморского побережья Краснодарского края сбито 123 украинских беспилотных летательных аппарата самолетного типа. Силами Черноморского флота за прошедшие сутки в акватории Черного моря уничтожено 25 украинских безэкипажных катеров. В течение недели на линии боевого соприкосновения сдались в плен 63 украинских военнослужащих, из которых 48
в зоне ответственности группировки войск «Север». Всего с начала проведения специальной военной операции уничтожено 601 самолет, 274 вертолета, 24 234 беспилотных летательных аппаратов, 522 зенитных ракетных комплекса, 16 058 танков и других боевых бронированных машин, 1303 боевые машины реактивных систем залпового огня, 9635 орудий полевой артиллерии и минометов, а также 21 000 Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.